Уважаемые белорусы, сегодня у нас печка Минбахта. Стоит она на втором этаже, можно сказать. Помещение здесь небольшое, порядка, наверное, квадратов 20, может быть, плюс-минус. Произвели мы первую растопочку, там буквально небольшое количество дров. Будем смотреть, как она горит, какая тяга, какие регулировки. Вот здесь, в принципе, безопасное расстояние до стенки порядка 30 сантиметров. Ну и дальше начинается уже практически сразу сэндвич с точки зрения пожарной безопасности. Ну и здесь в общей сложности порядка от колосника 3-3,5 метра дымохода. Вот, дымоход перешли мы на 150, 130, чтобы увеличить сечение дымохода, чтобы его тяга устойчивая была. Косой потолок, УПУ угловое, использовалось здесь притопочный лист из нержавейки. Так, прошло минут уже 20-25, наверное. Подбросили мы еще несколько полешек. Посмотрим, что тут у нас получается с огнем, если будет видно, конечно. Значит, это колосниковая у нас регулировка. Чистое стекло. Ну, тут нужен шибер по-любому. Если шибер перекрыть, огонь, конечно, уменьшается практически. Так, протопим ее посильнее. Откроем все. Приходите к нам за печкой, Альбегова 12Б. Будем рады вас видеть и помочь можем в выборе печи, камина, топки. До встречи.